Полиомиелит– это вирусное заболевание, которое, несмотря на серьезные последствия, можно предотвратить только с помощью вакцинации. Невидимый враг, проникающий в организм, вызывает воспаление спинного мозга, а порой и вовсе приводит к параличу. Медицинский персонал всегда готов проконсультировать родителей, которые все еще сомневаются в вопросе прививок. Болезнь протекает в легкой и в тяжелой форме. При легком течении отмечается небольшая лихорадка, мышечные и головные боли. Вот. А также могут быть признаки серозного менингита. При тяжелой форме происходит развиваются асимметричные параличи. За 3-4 дня даже человек может погибнуть. Все формы полиомиелита лечатся только стационарно, чтобы предотвратить развитие распространения вируса и различные осложнения. Вот. И специфического лечения полиомиелита не существует. Комплексная терапия, она направлена на то, чтобы облегчить симптомы. Врачи единогласно говорят, вакцинация – самый эффективный способ защиты от полиомиелита. Она не только помогает предотвратить заболевания у привитых, но и создает коллективный иммунитет. Вакцины против полиомиелита не просто эффективны, а безопасны. Их применение на протяжении последних десятилетий значительно сократило число случаев заболевания во всем мире. Но по-прежнему люди ищут разные причины не ставить своим детям прививки. Аргументируют это тем, что религия запрещает. Кто-то говорит, что сарафанным радио им передали поствакцинальные осложнения, но если разбирать случаи в частности, то там диагноз стоит не полиомиелит, не осложнение от полиомиелита, а чаще всего это диагнозы, которые были у ребенка рождены, но были по какой-то причине проглядены. Большое внимание уделяется правильному хранению вакцин. Они чувствительны к температурным изменениям, а нарушение условий может привести к снижению их иммуногенной активности. По сути, неправильное хранение сделает вакцину менее эффективной или даже бесполезной. Но при должных условиях препараты полностью сохраняют свою эффективность в борьбе с таким непростым вирусом, у которого сразу несколько форм. О них врачи постоянно напоминают родителям. Это спинальная форма, на нее приходится около 95% случаев полиомиелита с поражением центральной нервной системы. У пациентов развиваются параличи ног и в более редких случаях рук, туловища и шеи. Вторая – это бульбарная форма, протекает бурно с высокой температурой и лихорадкой. При легком течении заболевания состояние пациента улучшается со второй недели. При более тяжелой форме на первые 7 сутки человек может даже погибнуть. Третье – это пантинная форма, встречается она редко, вирус поражает лицевой нерв, и в результате чего возникают параличи и парезы мускулатуры лица. И четвертое – это смешанная форма, вирус уничтожает нейроны в разных частях, в разных участках спинного мозга, и в результате болезнь проявляется симптомами, характерными для нескольких форм. Врачи настоятельно призывают взрослых защищать здоровье своих детей. И хоть и научных доказательств в пользу прививок много, некоторые родители по-прежнему отказываются от вакцинации. Такое решение – следствие страхов, мифов и недоверия к медицине. Полиомиелит – действительно опасное заболевание, которое может стоить жизни или привести к серьезным осложнениям, включая паралич и инвалидность. Важно помнить, что единственным надежным способом защиты от этой инфекции является вакцинация. Чем больше людей привиты, тем меньше шансов на вспышку заболевания. Мария Макиева, Сулейман Костоев, Магаз 24.